Всем привет, дорогие друзья, с вами Тимофей Рингер, и сегодня у нас будет челлендж пройти демон Золотинг Road на роботе. Я его назвал The Robot Road. Поехали. Я не знаю, сколько времени у нас понадобится на то, чтобы пройти этот демон на роботе. Вроде бы это должно быть не так сложно сделать на роботе, хотя я не знаю. И мне, наверное, придется исправлять некоторые места, потому что я уже тут умираю на начале, вы видите прекрасно. Хотя тут можно как-то подлететь. О, смотрите, видели, как можно сделать? Блин, а там, по-моему, невозможно, да, дальше пройти. Ох ты, вот так тоже можно сделать, нифига! Подожди, да, вот так. Блин, как-то можно вот эти лайфхаки делать на роботе, подлетать вот так. Сильно нажимать на джампадах и подлетать, блин, ладно. Блин, да я не могу там пройти, подожди. Я там не могу пройти, блин, где я нахожусь вообще? Я не могу там пройти на 4%, подождите. Я тут не могу пройти. Так, ну тогда здесь надо шипы убрать тогда. Блин, зачем я из уровня-то выхожу? Там надо, значит, шипы убрать. Правильно? Да, получается, да, надо там убрать шипы. Да, блин, да я опять не могу это место пройти. Не, ну его пройти можно. Его-то пройти возможно. Я тут ничего исправлять не буду. Блин. Вот, ну получилось же. Вот, получилось. Наконец-то. Так, здесь, я надеюсь, ничего не будет. Нет, все, фух. Так, пока все отлично, мы проходим. Пока все отлично. Так, здесь... Блин. Не понял. А почему я на корабле врезался? И да, как вы поняли, у нас только вместо куба будет робот. А как бы места, где корабль, шар, там ничего изменено не будет. Там все будет, как и было. У нас робот будет только на местах, где должен быть куб. Так, ну это место очень легкое. Так, ну, наверное, здесь надо перепрыгивать этот долбанный джампад, потому что я не знаю, зачем я тут, правда, робота поставил, просто так. Там надо перепрыгивать этот джампад, потому что вы поняли, почему. Потому что в прошлый раз там мы умерли на корабле. Так, я не понял, подождите. А что? Блин, я там убрал лишнее, что ли? Подождите, меня должно было вверх же. Я должен был вверх полететь. Подождите, значит, что-то не так сработало. Значит, тут еще желтый не джампад, а портал должен быть. Просто тут налеплено столько этих порталов, что... Да, блин, я еще и старт-пост не так ставлю. Ладно, тут еще и куб поставлен. Зачем куб? Да, блин, ну вообще неудобно. Я не хотел столько порталов убирать. Сейчас их опять надо ставить будет и выравнивать. Блин, не хочу это делать. Ладно. И... Так, здесь еще был вот этот портал разворота. Ну, я не знаю, как правильно назвать этот портал. Короче, ну вы поняли. Сейчас все должно нормально, да? Да почему? Блин, зачем? Где портал куба вообще? Я не понимаю. Откуда здесь куб у меня? А, ну потому что куб, да. Надо же мне робота поставить было. Блин, еще надо робот... Мне еще надо портал робота ставить. Вот, смотрите, нормально, правильно? А почему я сейчас не туда полетел вообще? Я не понял. А почему я не туда лечу? А как это пройти? Я не туда лечу. В смысле? Не понял. А если вот так мы будем играть? Да блин, опять, почему я выхожу из уровня? Я же... Подождите. Не понял я. Это нормально, что я попадаю в этот портал? Непонятный. Или я там подлетал? Я не понимаю. Вообще не понимаю. Ну ладно, я здесь буду прыгать тогда. Но в прошлый раз же надо было по-другому. Тут вообще не надо было ничего делать. Я попадал прекрасно на этот желтый джампад и проходил себе дальше. И все. И не было у меня никаких вопросов. А почему я сейчас его перелетаю? Нифига непонятно. Короче, все, я исправил это место. Все, а теперь мы можем точно проходить этот уровень. Я надеюсь, никакие места мне не надо будет больше исправлять. Я надеюсь. Я вообще, мне кажется, вряд ли я пройду этот демон на роботе сегодня, потому что... Хотя, блин, ну... Тут же нет никаких сложных мест. Мне кажется, я должен это сделать. Так, здесь мы перепрыгиваем, потому что если
не перепрыгивать через этот джампад, то вы сами знаете, что будет. Что произойдет. Да что опять такое? Вы видите? Этих багов не было. А что случилось? А я не понял. А что случилось с нами? А это нормально, что... Подождите, я не понял. А что произошло? Я вообще запутался, господи, что происходит? Подождите, я превращаюсь в робота. Что со мной происходит? Я не опускаюсь вниз. А что происходит? Может быть... Может быть, надо вот так сделать? Я не понимаю просто, что не так. Наверное, тут портал должен быть. Да, вот теперь... Только не... Тут же у нас робот должен быть, блин. Сколько можно тупить уже? Вот, портал робота. Правильно здесь должен быть у нас. Портал робота. Вот теперь же все правильно у меня сделано. Вот, наконец. Ой. Ой. А что? Подождите, А что я сделал? Я какой-то портал... Блин. Я какой-то портал куда-то потянул. Я вообще не понял, что произошло. Я на что-то нажал случайно. Так, ладно. А где у нас этот... Да, старт-пост у нас здесь находится. Все. Ну теперь-то... Да, блин, опять я выхожу из уровня. Но теперь-то я точно должен это сделать. Но я... Ну все, там уже просто нечего исправлять. Ну просто там уже нечего исправлять. Вот это начало я его, наверное, перестрою, потому что оно меня бесит. Наконец-то я его прошел. Вот можно сейчас все будет нормально, и я сейчас пройду дальше. И никаких непонятностей не будет. Можно? Пожалуйста. Сколько там уже можно исправлять? Я уже все, мне кажется, сделал. Вот смотри, ну наконец-то. Я уже думал, я сейчас вечность тут буду исправлять. Опять тут нет портала этого. Тут еще, оказывается, синий портал есть. Вот, наверное, его я и повел куда-то, наверное. Вот теперь и этот портал здесь нужен. Все, вот, по-моему, больше никаких сложных мест быть не должно. По-моему, не должно быть. Сложное место, по сути, это только начало и все. И все, там больше ничего сложного нету. Возможно, я даже с этой попытки пройду его на 100% до конца. Вот, смотрите, вот, все, теперь правильно. Ой, тихо, что-то это было слишком сильно, я прыгнул. Блин, а вот здесь... А вот там неприятное такое место. А вот там прям тайминги надо ловить. Блин. Тоже такое неприятное место. Но это можно пройти. Это пройти можно. Так, снова вот это место сейчас будет. Бесячее. Блин! Я случайно нажал. Блин, ну мог же вот не торопиться, а? Ну вот куда я тороплюсь? Ну вот расскажите, объясните мне, куда я тороплюсь? Вот не надо торопиться, вот. Надо спокойно проходить, и все. Все, я думаю, что с этой попытки я должен пройти этот уровень точно уже на 100%. Потому что тут очень мало частей с кубом, который у нас теперь робот. То есть у нас мало частей тут вообще с роботом будет дальше. Поэтому я думаю, с этой попытки я должен его пройти. Да блин, опять я прыгаю. Ну что со мной происходит, а?
ты можешь это место уже пройти нормально, и все. И забыть про него уже. Вот это я подпрыгнул, я почти... Чего? Вы видели, Блин, вы видели, я коснулся, короче, шипа на корабле, и я не умер. Там же шипы были. А почему я проскользил? Как по гладкому чему-то. Не понял я вообще. Блин, опять забыл перепрыгнуть, джампад этот дебильный. Все, надо, короче, собраться уже. Надо уже собраться. И пройти. Просто меня, конечно, удивило то, что я не умер. Потому что, вы видели, я коснулся шипа. Может, я типа по блоку проскользил и не коснулся шипа. Может, это нормально было. Не знаю. О, наконец-то. Это должно быть легко. Да, тут здесь... Там был, конечно, куб. Надо было, наверное, мне на робота поменять. Хотя какой смысл? Там вообще небольшая часть была. Ну и все, есть, я прошел. И на это я потратил 12 минут. Ну да, я бы мог, наверное, это еще быстрее сделать, но что-то как-то у меня не получилось. Да, немного я там потупил в некоторых местах, надо было некоторые моменты исправлять. Ну что ж, мы прошли The Lightning Rod на роботе, это действительно было не очень-то и трудно. Можно было это еще быстрее сделать, но тогда ролик бы получился вообще коротким. Вот. Ну и давайте заканчивать это видео. Если вам понравился этот челлендж, прохождение The Lightning Rod на роботе, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите интересные комментарии, не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые уведомления о новых видео. Ждите новых видео. Всем спасибо за просмотр. С вами был Тимофей Рингер. И всем пока.